Всем снова здравствуйте, всем добрый вечер. На часах 18:00 и я опять с вами. Что у нас сегодня по погоде? Утром было солнце, ничего, как говорится, не предвещало, но после обеда небо затянуло и пошел дождь. Ну не просто дождь, а с молнией, с грозой. Такие раскатистые звуки грома и молния сверкала. В общем, первый дождь именно вот такой. Но дождик сам такой ровненький, ровненький, спокойный, спокойный. Сейчас солнца нет, также пасмурно. Возможно, дождь будет еще и ночью. На градуснике плюс 21 градус. Что у нас сегодня по обстановке? Слава богу, все практически так же, как и в предыдущие дни. Не хочется уже об этом говорить, как бы, знаете, и побаиваешься спугнуть такую обстановку. Да, бахи слышны, гупает весь день где-то отдаленно, сирена гудит, но громкого ничего нет и практически ничего не летает. Во всяком случае, в нашем районе. Все в городе продолжает работать, транспорт ездит, но наши люди пытаются как-то жить своей обычной жизнью. Сегодня собиралась проехать в магазин, хотела купить кое-каких овощей. Мне нужен бурячок, свежий огурчик, капуста. Но потом пошел дождь, а я собралась, накрасилась и не захотела ехать. Андрей сегодня забрал флюорографию, с легкими все в порядке. Единственное, расширено немного сердце. Но врач сказала, это из-за того, что давление. Пьет тот препарат, который она ему назначила. Я еще добавила пустырник. Говорю, попей, ты никаких успокоительных никогда не пил. Я думаю, Андрею пустырник может и помочь. Вчера давала, сегодня один раз дала, вообще 3 раза почитала. Ну, еще, возможно, успею дать 2 раза, а нет, значит, еще раз выпьет. Тут хоть бы 2 раза выпил. К врачу ему в субботу продлили больничный, конечно же. Но сегодня он совершенно себя по-другому чувствует. И сегодня я добавляю в это видео средства, которые Андрей выпил 2 раза. Сегодня выпьет 3-й раз. От кашля, от вот этого состояния, когда вирусная инфекция. Посмотрите, подумайте, подойдет, не подойдет вам. Может, кто-то пробовал, напишите. Но я слышала очень много отзывов и сама вижу по Андрею, что это средство работает. Единственное, снимала я вчера, то есть там немножечко с опозданием на 1 день. Сегодня будем пить уже 3-й раз, а там я рассказываю, что делаю 2-й раз. Вот такие вот дела. Я думаю, потихоньку и до субботы Андрей, надеюсь, что вычухается. Сегодня Андрея кормлю, можно сказать, диетическими блюдами. Утром была овсяная кашка. В обед погрела ему свой суп, который без зажарки, без жира. Отваривала куриные голени и вот с отварной курочкой. Ну ничего, поел, говорит, есть можно. И спрашивает, через сколько захочется кушать. Ну, типа того, что он совершенно голый. Говорю, попробуй, посмотри, хотя бы вот сейчас, пока лечишься с давлением, немножечко надо притормозить с едой. Вчера делала легкий салат из капусты, так что немножечко посадила Андрея на диету. Так, готов шкафчик, вымыла. И стеклышки, и сам шкафчик чистенький. Тут у меня баночки, Андрея кружка, в общем, все такое. А внутри шкафчика уже в следующий раз. Не хочется мне растевать, еще все доставать со шкафчиков. Пусть уже попозже. А нижние, это до этого я. Ой, все вымыла, чистенькие. Да, честно скажу, кухня не очень мне нравится уже. Я бы ее перекрасила, вот это все ободрала. Видела в интернете, как делают. Но это, если затевать, это надо полностью ремонт в кухне. Попадаются такие комментарии.
то балкон не нравится, старый, допотопный, то в кухне что-то не так. Ну а что вы хотите? У нас ремонта не было. Балкону, наверное, лет 20. Кухня тоже приблизительно так. И вообще ремонта в кухне не было уже лет 9. Тут надо все выносить, все переделывать. Вытяжка не работает, уже надо новую вытяжку покупать. Много чего здесь надо. Ну кто ж это сейчас будет делать? Вы мне объясните. Когда идет война, когда у нас вылетают окна, а я буду заниматься кухней. Нет. Вот это вот помыла, вымыла, немного порядок навела. И все, пусть будет пока так. Да, у меня руки чешутся. Сделать ремонт аж пищит. Но тут же понимаю, что это только зря тратить деньги. Не хочу. Пусть все пока старенькое, так и будет. Хочу показать вам, какую Андрей сумочку сегодня прикупил себе. У него сумка порвалась. В общем, там, в принципе, зашить-то можно. Нет, Нельзя всё, уже, да? Ну куда? Ну, слушай, зашивать. Ну да. Уже все. Она даже всё не уже. по шву, ничего, просто Просто он порвал, оторвал. да. Да. В общем, говорю, купи себе сумку. Хотели по интернету заказать, но это ж еще искать, и какая сумка придет. Заехал на рынок. Одну там хотел купить черную, да? Ну, не сторговался. Не уступил И ему. заходи. Нет, уступал, 20 гривен. Ну да. Что такое 20 гривен? В общем, в другом месте купил вот Пирожок такую, стоит не черную. Посмотрите, какой цвет красивый. Мне этот цвет нравится больше, чем черный. Обалденный. Я даже не пойму, он и коричневый, и не коричневый. Какой-то такой интересный. Темным. Да. Красивая сумочка, сколько отделений. Внутри тоже там много, да, Ну, отделений. сколько замков, столько отделений. Тут замки, ну, внутри я имею в виду. Есть одно, как обычно. Одно? Или еще там есть? Но одно маленькое. Еще вот там Как одно, как обычно. змеечка есть, да. Ну, в общем, по размеру такая сумка, как у него и была. Как раз Ну, только все замков как больше. надо. 700 гривен, да? 700. А уступили или Нет, это так я без- 700? Ну, куда 700 гривен Ну торговаться? да. Блин. Кожзам, конечно, никто ж кожаную не будет прям покупать. На заклепках. И прошитая. Да, на заклепочках. Ой, отличная, вообще классная сумочка. Так что у нас в городе можно купить Можно, выбор есть. сумки. И есть выбор. И матерчатые есть, и такие есть, и Да. разные. Красивая. Ну, Андрей заслуживает сумочку и Как ты заслуживаешь? и зарабатывает Собачка заслуживает. должна. на сумочку. В общем, Ну, сегодня это он... порвалась, сколько у меня без сутки ходить. Да, сегодня он уже веселее, съездил в больницу, туда-сюда, и вот на рынок еще сумочку ж посмотреть. Ух, затянуло небо. Молния и гром, и все приближается. Вот такое небо. Ой. Аж страшно. Вот такой вот пошел дождь. Ой. Я не могу эту молнию. Гром. Слышно вам? Гремит. Тут уже страшно любые звуки. Но я понимаю прекрасно, что это гром. Поэтому дождь ровный-ровный. Все, прошел дождик, но все равно еще пасмурно. У меня такое впечатление, что дождь будет еще. Ну, такой хороший прошел. Лужи есть. А вот там смотрю, как быстро. Вчера еще были желтые одуванчики. Сегодня они уже белые. Летит пух. То есть летел. А я думаю, неужели с этих, с тополей летит пух? Нет, это из одуванчиков. Ну, вчера полянка вот эта была желтая. Сегодня вся белая. Быстро. Ну что, друзья, хочу сегодня показать вам один народный способ лечения всяких вирусных инфекций, в особенности затяжного кашля, когда он не проходит. Мы рискнули вчера. Это я
давно уже видела в интернете, спросила Андрея, говорю, будешь? Согласился. И вы знаете, ночью практически кашля не было, и сегодня он также практически не кашляет. Я не думаю, что это действие одного лазолвана. Добавили сегодня, конечно, поляну квасовую с мукалтином, но он выпил всего лишь один раз. А после вот этого средства и состояние совсем стало другое, и с носа так не течет, и практически начал прекращаться кашель. Делаю сегодня второй раз. Значит, для взрослого человека столовая ложка куркумы и столовая ложка меда. Все вот это я сейчас хорошо разотру, перемешаю. Вообще выпить нужно вот так. Но оно, знаете, такое получается, ну, трудно его выпить. Поэтому я разбавлю водичкой. Я добавляю миллилитров 80 воды теплой, и он пьет. Запить нужно еще 2 стаканами теплой воды. Я слышала, многие избавились от кашля именно таким способом. Детям по чайной ложке. И вот испытали на Андрее. Действительно, этот способ работает. Можно развести все это в молоке. Чтобы усилить действие куркумы, обязательно нужно добавить немножко черного молотого перца. Совсем чуть-чуть. Вот так я всыпаю. И достаточно. Вот видите, какое получается. Его очень сложно выпить и неприятно. А с водичкой будет нормально. Поэтому я добавляю сюда воды. Вот так вот. Пол чашечки. Сейчас все это хорошо перемешиваю. Оно получается такое, можно даже сказать, приятное на вкус. Сладенькое. Конечно, нужно осторожно аллергикам. Андрей у нас аллергик, но вчера я ему давала супрастин. И все было нормально. Сегодня будет пить второй раз. И я вижу, что состояние его улучшается. Куркума природный антибиотик, сами понимаете. В общем, напишите в комментариях, кто, интересно, пробовал такой способ. На данный момент, на эту минуту, все вроде бы тихо, все спокойно. Правда, минут 10 назад бахи слышны были, отдаленные. Но в общем, если брать в общем, то все, слава богу. Всем скорейшего наступления мира, всем добра, здоровья крепкого, берегите себя, всем до завтра, пока-пока.